Пункт вакцинации в медцентре Якутска принимает желающих поставить прививку от коронавируса даже во время объявленных нерабочих дней. Сейчас население активнее приходит в прививочные кабинеты. В день бывает до 200 посетителей. Врачи связывают это не только с вводом системы QR-кодов, но и с тем, что люди стали более ответственно относиться к здоровью. Сюжет Мадины Халиковой. Несмотря на рабочий день, уже с раннего утра в якутском медцентре ажиотаж. Вся эта очередь на вакцинацию от ковида. Кто-то пришел поставить прививку, потому что без QR-кода попасть в тот же общепит совсем скоро будет нельзя, а спортивные и культурные учреждения уже и вовсе перестали пускать посетителей без сертификата. Но большинство все же делает осознанный выбор в пользу вакцинации, понимая, что это единственный способ надежно защитить себя от вируса. Если сам себя не убережешь, то никто не убережет. Считаю, что она очень важна сейчас, да, чтобы сохранить свое здоровье. И вакцинацию я получаю вторую. Первую вакцинацию перенесла как бы без симптомов, без всяких осложнений. И надеюсь, сейчас вторую вакцинацию тоже так же пройду. Работает прививочный пункт в медцентре все 7 дней в неделю, в будни с 8 до 20, а в выходные с 9 до 15 часов. В наличии есть разные виды вакцины. Здесь и гамковитвак, и эпивак, и ковивак, и также однокомпонентный спутник Лайт. Каждый может выбрать любой подходящий препарат. Останавливать работу по вакцинации в период нерабочей недели в медцентре не собираются. Для желающих привиться выделено отдельное крыло. Другие врачи здесь не принимают, только персонал, который делает инъекции. Пациент приходит, заполняет анкету и проходит в порядке очереди. Это занимает от 15 до 20 минут. В кабинете находится у нас врач-специалист, либо фельдшер, который делает осмотр первоначальный, меряет температуру, сатурацию, давление, кожные покровы проверяет, собирает анамнез и делает допуск к вакцинации. Врачи в период пандемии второй год работают на пределе возможностей. Многие уже перенесли ковид, поэтому не понаслышке знают, как тяжело иногда протекает заболевание. Сейчас есть недостаток кадров, поэтому плановые приемы узких специалистов бывают с задержками и очередями. Но это ожидание не превышает 2 недель. И к основным специалистам терапевтического профиля это невролог, кардиолог и эндокринолог у нас ожидание порядка 1 недели. Для приема пациентов с признаками ОРВИ и подозрением на ковид у нас организована инфекционная амбулатория, которая находится у нас в правом крыле нашего основного здания на 2-м этаже. В этой инфекционной амбулатории у нас организован отдельный вход. Пациенты заходят через другой вход и не перемешивается с основным потоком. Для работы в временное инфекционное отделение у нас задействованы 4 профильных специалиста смежных специальностей. Они ведут свой обычный прием и также во вторую смену переходят на работу в инфекционную амбулаторию, обязательно соблюдая все меры предосторожности. Медработники, которые задействованы в инфекционном отделении, проходят через санпропускник. В индивидуальные СИЗы, защитные маски, перчатки, экраны переодеваются в специальной зоне. Там же обеззараживание и антисептическая обработка. Мадина Халикова, Семен Семенов, Якутск.